20 января 2024 год. Опять приехал в парк. Копаем вместе с комрадом. Саша вот там где-то ходит. Хочу показать вам, как звучит черный сигнал. Сейчас попробуем выкопать. Так, отвлекся, пришел к Саше. Он нашел трюшечку красивую. О, какой год? 51-й. Ну ничего, нормальная находка. Сейчас пойду докопаю черный сигнал. Вот Спайк пришел к нам. Молодец. Продолжаем копать металл. Так, отходи. Фу. Вот выкопал где-то здесь. А у меня осколок.